Мы так, у нас только так челюсти отвисли в обоих. Сумма 1, 17. Что, сразу едем? Что сразу? Ну, может, не сразу. Как получится. Погнали сразу. И два. Вот сюда едем. Тебя тут не врет. Это бы опасно. Да, что там моргает. Ну смотри.
Вот твое лицо. Так. Камера вот так. Да, вот так сделаем. Единственное, может шлем уже видно будет. Ну вниз немного. Ну немного. Ну все, погнали. Знаю я. Сейчас поговорим. Сейчас налево, короче, и остановимся. Да. Бабушка. Турникет молодец. Да. Я как могу, так останусь. Чё? Я вот сейчас там поймал эту изюминку, загоняю там, прям сразу вниз течу так. Погнали за изюминкой. Да, видите, сейчас. Чего? Ну ты меня удивил. Чем? Глаза не закрыли. А? Я так понял, ехал. Закрытыми? Да. Что это? Я смотрю, ты парень. Он аж перескочил, прямо убежал. Какого? Ну, он там все, Сидел? ну да, там все, чего, я все видел сейчас. Я смотрю, не... Он схватил снова, бежал.